Добрый день, дорогие друзья! Сегодня мы проводим семинар в рамках проекта «Студенческий инкубатор. Стартап. Набираем высоту». Здесь мы говорим о юридических, финансовых, управленческих и других навыках, необходимых для ведения бизнеса. Я напоминаю, что наш вебинар проводится в рамках проекта, который реализуется победителем Всероссийского конкурса молодежных проектов среди физических лиц в 2021 году, проводимого Федеральным агентством по делам молодежи. Меня зовут Мария Овчинкова, и сегодня спикером на нашем вебинаре выступает Ольга Костерина, основатель экспериментального швейного цеха «Ольга Костерина Студио». Я напоминаю, что регламент нашего вебинара составляет 40 минут. Возникшие вопросы можно оставлять в комментариях в чате, я обязательно задам их нашему спикеру. Сегодня тема вебинара «Идеи для бизнеса. Экспериментальный швейный цех». Ольга, я передаю вам слово. Спасибо большое за приглашение рассказать про себя и про то, что я делаю. И, наверное, моей главной сегодняшней задачей будет вдохновить молодых ребят на создание своего дела и также показать, что несмотря на то, что мы находимся, базируемся, учимся, работаем и живем с вами не в самом, может быть, центральном городе, не в самом большом городе, однако такие условия дают прекрасные возможности для развития идей своих, и расскажу почему. Поэтому моя основная задача сегодня вас вдохновить. Пожалуйста, задавайте вопросы. Любые, я постараюсь на них ответить кратко. Времени у нас немного, поэтому буду приступать. Для начала расскажу немножко про род своей деятельности. Мне сейчас 33 года, я уже около 6 лет занимаюсь развитием своего бизнеса, который в основном приходится на два главных направления. Во-первых, это бренд женской одежды. Это женская одежда не самой коммерческой направленности, это больше творческая история, то, что в модном бизнесе называют концептуальной модой. То есть это меньше коммерции, больше творчества, в некоторых случаях, соответственно, меньше заработка. Второе направление – это производственное направление. Это экспериментальный швейный цех. Для кого-то, возможно, будет незнакомо такое словосочетание «экспериментальный швейный цех». У нас все знакомы, думаю, со словом «швейный цех», словосочетанием. Понятно, что это место, где производится одежда. И расскажу немножко, что такое именно экспериментальный швейный цех и как я пришла к такой идее. То есть эта идея не нова, я не могу сказать, что это какой-то инновационный проект, но нишу, которую мы заняли, можно сказать, абсолютно новой и уникальной. Экспериментальный швейный цех – это то, где рождаются все изделия. То есть представьте, что на вас надета рубашка, джинсы, любой предмет одежды, он, собственно, где-то рождается. Сначала это в умах дизайнера, то, кем я являюсь, и впоследствии в процессе создания одежды участвует достаточно большое количество квалифицированных мастеров. Это технологи, раскройщики, портные, швеи, упаковщики и так далее. Это целый спектр работ и различных квалификаций, на которые нужны разные специалисты. Это тоже в своей степени сложность, когда вы создаете швейный цех, вы должны понимать, что вы не обойдетесь одной-двух специальностью, вам потребуется определенный спектр специалистов. Соответственно, экспериментальный цех – это то, где все зарождается. Прежде чем дизайнер или бренд отшивает большую партию одежды, он чаще всего, или она, и бренд, или дизайнер обращаются в экспериментальный цех. И там как раз работает дизайнер в сочетании с конструктором. Это человек, который делает лекалом. То есть это такой блюпринт одежды, с помощью которой одежда из слоев ткани в 2D превращается в 3D-объект, который мы с вами можем носить. Соответственно, экспериментальный цех содержит в себе профессионалов, которые именно с помощью проб и ошибок создают ту одежду, которая будет сидеть и выглядеть по задумке дизайнера. То есть это достаточно творческая и умственно напряженная работа,
так как вам необходимо из эскиза дизайнера, да, создать физический объект, да, то есть с бумаги его перенести в реальный мир с помощью материалов и технологий, которые вам доступны. Да. Соответственно, мы в своем экспериментальном цеху не отшиваем большие партии. Да, мы как раз концентрируемся только на том, чтобы начать вот этот путь любой толстовки или любой пары джинс в большой мир, да, в большие партии или в меньшие партии и так далее. Да. Это немножко о специфике работы экспериментального цеха. Да, то есть мы такая отправная точка в индустрии моды по части производства. Да. С нас начинается рождение коллекций, рождение всего, что вы видите в магазинах одежды. Да. Как я пришла к этому бизнесу? Да. Изначально я планировала запустить только бренд одежды. И каждый дизайнер, запуская бренд одежды, сталкивается с вопросами, а где я буду производить, да, эту одежду? То есть человек в рамках домашнего производства может что-то шить сам, человек может обратиться, да, в другой швейный цех, в ателье и так далее. То есть варианты есть разные. Однако есть всегда вариант – это создать свою ячейку, свою мини-мастерскую, в которой можно будет создавать и пробовать. Так как моя задача была создавать разные сложные, творческие направленные изделия, мне хотелось иметь возможность работать с портными, с конструктором сразу вместе, да, то есть не идти куда-то заказывать что-то на производство, а самостоятельно с ними работать напрямую. И так появилась моя небольшая мастерская, располагалась она в центре, и маленький такой чердачок был, где я работала сначала с одним портным. Да, этот человек работал у меня на полную ставку. И это то, что нужно понимать. Один из уроков, который я выучила в процессе ведения бизнеса, и надо сказать, что я начинала все процессы без особой бизнес-подготовки. У меня было дизайн-образование, да, то есть это бакалавр в сфере дизайна одежды, который больше подразумевает, собственно, создание одежды, концептов, пошив, конструирование, нежели бизнес-часть. Поэтому все этапы, которые я проходила на протяжении этих 6-7 лет, это был чистый опыт пути проб и ошибок, нащупывания, да, таких историй. Поэтому мой большой совет вам – это практика. Да? У нас в России, мне кажется, еще только начинает в какой-то степени зарождаться история с практиками и стажировками, в то время как в Европе и в США это достаточно распространенное явление, и даже достаточно сложно найти работу себе по специальности, если вы не проходили стажировок. В России не все компании предоставляют стажировки, и по какой-то причине это еще не так развито. Хотя я считаю это важной частью становления человека как профессионала, когда у вас есть возможность без потери драгоценного времени, без того, чтобы тратить время на то, что вам не понравится впоследствии делать, и что-то опробовать. Да? Стажировки проходят в формате от 1 месяца до 3, до полугода, то есть в зависимости от того, как вы договоритесь с работодателем. Да? Поэтому мой вам совет. Если вы выбрали какое-то направление, да, в данном случае мое это в моде, да, может быть, у кого-то другие aspirations, да, в плане других сфер бизнеса, попробуйте найти те компании в рамках вашего города или даже, может быть, если есть возможность, там, Москва, Петербург, и напишите им, скажите, я отучился там-то, там-то, у меня есть вот такой опыт, такие знания, я очень хочу пройти стажировку в вашей компании. Это может быть бесплатная стажировка, это может быть стажировка с минимальной оплатой, но это даст вам возможность немножко взглянуть на сферу, в которой вы будете в дальнейшем работать.
да, и, возможно, это совершенно не то, что вам окажется, что вам понравится, да, то есть поэтому очень важно тестировать себя и свои навыки. И особенно, если вы хотите делать свой стартап, свой бизнес, очень важно получить вот эти практические знания на руки как можно быстрее. Пока вы еще очень молодые, делайте, пока вы учитесь в университетах, я это очень поддерживаю. Я была практически без опыта похожих стажировок, у меня было несколько подработок в плане дизайна, но ни одна из них не была связана, собственно, с ведением бизнеса. Поэтому все, к чему я пришла, все пришло через опыт, не всегда сладкий, иногда горький, но это все путь человека, который занимается своим бизнесом. Так вот, я начинала с небольшой мастерской и планировала там отшивать только вещи, изготовленные по моим дизайнам, да, соответственно, моего бренда. Но в какой-то момент я поняла, что немножко переоценила свои силы, и что я не могу на постоянной основе занимать свою команду. Да? У меня случается так называемый простой. И надо понимать, что открывая бизнес и нанимая людей в команду, вы как руководитель крайне несете ответственность за то, что ваши люди получают зарплату, они накормлены, они сыты, здоровы и так далее. То есть это ваша прямая ответственность. Поэтому шаг такой важный, серьезный, и когда вы начнете понимать, что без команды вы уже плохо справляетесь, то идите на него, но понимайте, что они с вами 24/7 в вашей голове, вы постоянно думаете об этом, о том, что есть люди, о которых вам нужно хоть и косвенно, но заботиться. Соответственно, у меня не хватало работы для этих людей, и кто-то из знакомых ярославцев меня попросил что-то отшить для их начинающего бренда. Я такая, ну почему бы и нет? У меня портной сидит без дела, я пока не знаю, что делать для себя, я попробую дать эту задачу. И так раз за разом потихоньку ко мне стали обращаться разные дизайнеры и бренды, которым что-то вдруг внезапно потребовалось отшить. Да? Это не было сначала никаким форматом, никакого экспериментального швейного цеха. Это была просто помощь знакомым людям и моя возможность избежать простоя на производстве. И в какой-то момент родилась вот эта идея, я подумала, что вот оно что, у дизайнеров есть, очевидно, есть проблема, да, то есть мы с вами знаем, что в основе бизнеса лежит какая идея? Вы, по идее, должны своими умениями закрыть чью-то проблему, то есть у потребителя есть какой-то запрос, какая-то проблема, которая действительно не решены. И как раз та идея, которую вы привносите в бизнес-индустрию, она должна чьи-то проблемы закрывать. Да? Вы можете с кем-то конкурировать в закрытии этих проблем, да? Либо вы можете найти именно ту самую нишу, проблемы, чьи еще не решены. И, соответственно, люди платят вам деньги за решение их проблем. Да, так устроен бизнес. В данном случае моей помощью в решении проблемы было то, что дизайнерам и брендам практически некуда обращаться для пошива небольших партий. Да, и для пошива сложных вещей. То есть швейное производство, оно основано на том, что чем быстрее и больше всего ты сошьешь, тем больше денег ты заработаешь. Да? Большие производства не любят брать сложные изделия, чтобы там было много деталей и так далее. Им бы лучше там 1000 футболок, худиков и так далее. Да? А как раз вот эта творческая прослойка дизайнеров, у которых нет больших инвестиций, которые не отшивают в партиях по 100, по 200, по 1000 штук. Да? У нас есть на самом деле очень серьезная такая
прослойка дизайнеров, которые работают в форматах партий по 10, 15, 20 штук. И, соответственно, был большой, и сейчас он, в принципе, есть, да, такой большой гэп между тем, что могли предоставить большие фабрики или какие-то ателье, да, и какие-то маленькие швейные цеха. Соответственно, я, даже не подозревая об этом сначала, закрывала проблему этих дизайнеров. Да? То есть я брала те партии, те объемы партий и ту сложность, которую другие портные, другие цеха брать не хотели, да, либо это было слишком дорого. В какой-то момент я поняла, что оно уже достаточно хорошо работает, и пора это все дело округлять. Да, у меня потихоньку начала расти команда. Я наняла еще портных, потом появился отдельный раскройщик. Да, то есть это тоже важно понимать и усвоить отдельным уроком, что рост в бизнесе должен быть гармоничным. Да. Когда есть финансовая инвестиция, всегда хочется сразу пойти купить лучшее оборудование, найти большую команду и все прямо разом так потратить, и в итоге не знать, как это все организовывать и как этим всем распоряжаться. Да? Поэтому если ваша команда растет органичным путем, это всегда лучший способ себя вот избавить от таких проблем. То есть сначала справляться, пытаться в рамках имеющейся команды, в дальнейшем уже потихоньку расти, только когда в этом уже есть необходимая потребность. Да? То же самое происходило у меня и происходит сейчас. Да? Команда потихоньку растет, она за 5 лет выросла от одного портного до команды из 10 человек, что все еще является, да, малым бизнесом, но, тем не менее, для меня быть руководителем уже 10 человек – это очень серьезная задача, да, иногда я думаю, тех, я не знаю, там, Apple, Google и так далее, у которых в штате просто тысячи людей, я, честно говоря, мне очень сложно представить, как можно быть в чистом сознании и руководить таким количеством людей. Но понятно, что все структуры строятся как раз эргономично по мере увеличения роста. И, конечно, когда бизнес растет очень быстро, нужно привлекать специалистов, которые помогают вам менеджерить все вот эти процессы. Потому что у стартаперов еще, мне кажется, есть такая черта, когда нам кажется, что мы можем все сами сделать, да, и это поначалу действительно неплохо работает. Мы можем там, и сшить сами, и дизайн сделать, и доставить заказ кому-то и так далее. На первых этапах действительно неплохо, и старайтесь справляться меньшим количеством персонала. Однако понимайте, что время – это экстремально важный ресурс, и чем старше вы становитесь, тем вы больше понимаете, что вот оно как бы уходит, да, очень быстро, и надо стараться его тратить на самое важное, да, а вам нужно постоянно, помимо того, что вам нужно следить за вашим развивающимся бизнесом, нужно обязательно затачивать свои инструменты, да, так называемая, метафора, да, то есть вы должны постоянно расти еще сами, как человек, как руководитель и как специалист, да, то есть после того, как я поработала 10 лет в индустрии, мне уже кажется, ну ладно, я все знаю, все умею, да, у меня вот этот опыт, да, мы делаем новые проекты, но я должна всегда помнить, что очень важно постоянно наращивать свой вот этот творческий потенциал, интеллектуальный потенциал и постоянно читать, изучать, то есть всегда немножко все-таки сомневаться да, в себе в какой-то степени и пытаться это исправить. Соответственно, про персонал вам рассказала, да, что можно, но осторожно, потихоньку, чтобы все было очень эргономично. И возвращаясь в ту нишу, я вам рассказывала, что я как раз так получилось, что случайным достаточно образом нащупала
территорию, где проблемы еще не решены. Да, и люди были готовы отдавать за это деньги. И сейчас до сих пор готовы отдавать за это деньги. Проблема – это пошив в маленьких количествах сложных изделий. Да, это мы бы даже, может, выразились класса люкс. Это не масс-маркет. Да, масс-маркету шить у нас дорого и, в принципе, ни к чему. Соответственно, у нас есть очень четкая целевая аудитория. Да? Мне кажется, любые учебники по бизнесу и вообще, в принципе, все, что касается бизнеса, очень много идет разговора про целевую аудиторию. И очень многие ребята, начинающие свой бизнес, они не сразу могут сообразить вообще, как ее прощупать, да, то есть кто эти люди. Это либо приходит в процессе, да, как у меня, например, то есть я занималась той же самой деятельностью, как дизайнер, вела бренд, и тем самым привлекала таких же людей, как и я. То есть люди узнавали меня из индустрии, потому что видели, там, есть лукбук, на Walk.ru и так далее. И они видят, окей, этот человек сделал это, значит, он может сделать не точно так же классно, да? Сейчас я извиняюсь, минутку. Ты можешь мне зарядку принести, пожалуйста? Я извиняюсь. Соответственно, нишу и вашу целевую аудиторию можно нащупать или по пути, да, или заранее. Да. Заранее это сделать можно с помощью опросов или какого-то исследования, которое можно делать в интернете. Но это важно понимать, да, то есть я четко очень понимаю, какая у меня целевая аудитория. Это бренды одежды среднего сегмента или сегмента люкс, которые отшиваются в небольших количествах и имеют более сложную структуру, какие-то сложные задачи решаются, да. И сразу же, когда ко мне обращаются бренд немножко из другой категории, то есть я понимаю, что вежливо, что ни нам, ни вам, вероятно всего, это будет неинтересно, и можно время друг друга тоже не терять. Вот. И эта ниша оказалась настолько маленькой, узенькой, что сарафанное радио прекрасно работает по сей день. За 4 года существования экспериментального цеха, бренд побольше, я не привлекала ни единого рубля к рекламе или каким-то рекламным активностям, будь то в соцсетях или там еще что-то. Да? Все работает только за счет сарафанного радио. Потому что индустрия маленькая, и люди друг у друга спрашивают: ой, а где ты отшил, а где там кто-то еще отшил, и, соответственно, все пути ведут к нам в Ярославль. Да? Поэтому как раз это к вопросу о том, что, находясь в Ярославле и строя бизнес в Ярославле, не обязательно ограничивать себя рамками. Да? То есть в Ярославле можно по более доступной цене аренда, например, да, это команда тоже, то есть это несравнимо с затратами, которые происходили бы в столице. Но, тем не менее, работая и создавая в регионе что-то действительно прекрасное, люди тянутся из всех городов. Но Москва – это 99% наших клиентов. Соответственно, в рамки себя не загоняйте, смотрите шире обязательно, да, что вот мы можем быть тут, мы можем работать тут, но мы можем работать со всем миром, да, то есть решение всех таких проблем, они есть. Главное вот мечтать, мечтать больше. Вот. И сейчас экспериментальный цех работает достаточно уже по освоенной колее, да, мы разрабатываем, мы шьем, это происходит каждый день.
У нас от 100 до 200 заказов в год мы обрабатываем, и в основном это как раз московские клиенты. И наших всех ребят, кто у нас шьются, это действительно именованные, титулованные дизайнеры из Москвы, которых, да, все очень ценят в индустрии мод нашей. Поэтому мне удалось вот так вот внедриться, попасть в эту нишу, закрыть проблему этих людей и тем самым закрыть мою проблему. Да? Если мы вспомним, моя изначальная проблема была то, что у меня случался простой, да, я не могла за счет бренда на первых этапах загрузить цех, и тем самым родилась эта идея. Это к вопросу о том, что у вас может быть какая-то идея, и она может иметь одну форму. Но как только вы начнете ее делать, это что-то может трансформироваться достаточно невероятным способом во что-то другое. Да? То есть в итоге, для бизнеса в итоге сложно сказать, потому что бизнес — это всегда такой процесс, но в процессе вы поймете, что, возможно, вы адаптировали свою идею к чему-то лучшему. Соответственно, будьте открыты всегда. То есть если вы придумали что-то делать, будьте открыты к тому, что, может быть, где-то по пути развития вашей идеи вы сможете что-то еще уловить, что-то еще даже лучше. Вот. Поэтому всегда надо быть открытым этому. Расскажу немножко про запуск бренда одежды. И это на самом деле гораздо более сложный процесс, чем запуск экспериментального цеха. Он сложен по причине того, что продукт, который мы продаем в экспериментальном цеху, услуга, она очень объективная, да, то есть мы вам сшили что-то, вы нам заплатили за это. Бренд и одежда сейчас нечто другое. Мы не просто изготавливаем очередную толстовку или джинсы, майку и так далее. Мы не только делаем это. Этого уже настолько много, да, у нас настолько произошел переизбыток рынка одежды, что сейчас для того, чтобы продавать что-то, этого мало. Мало просто сделать футболку, толстовку с каким-то принтом и так далее. Этого мало. Вы должны продавать идею. Ваша задача — начать с идеи. А в чем ваша идея? Может быть, у вас будут толстовки или худи для выхода в свет. Я импровизирую, да? То есть, может быть, вы... не знаю, будете шить джинсовые костюмы, да, для вечернего выхода. То есть должна быть идея. И эта идея не может быть настолько проста. Я просто сделаю базовую элегантную одежду. Да, это имеет место быть, но вы должны понимать, что этого уже слишком много. Да, то есть ваша задача сейчас во всем вот этом вот разнообразии в сфере дизайна одежды найти что-то, что, во-первых, будет вам близко, потому что делать что-то, что вам не близко, очень быстро выгорите, очень быстро перестанет нравиться. Да? Только, это сразу путь в никуда. Поэтому важно просто обратиться к себе и обратиться также к аудитории. То есть мы точно так же одеждой. То есть помимо того, что мы продаем не саму одежду, а идею, какой-то концепт, какое-то ощущение, какую-то ценность, мы все еще закрываем проблемы людей, да, потребителей. Опять же, та же самая история, как это было с цехом. Мы закрываем потребность. У людей есть базовая потребность — это прикрыть наготу, и чтобы было не холодно. Но эту потребность уже кто только мог закрыл. А какая еще есть у людей потребность? Это себя самореализовывать с помощью внешнего вида. Да? Это то, что уже по пирамиде потребностей Маслоу уже там повыше стоит, да? после того, как мы перестали мерзнуть. Но важно понимать, что вы должны транслировать идею и закрывать вот эту вот проблему человека в его самореализации. Поэтому
если исследовать различные бренды, мы видим, что какой-то бренд очень женственный, сексуальный, какой-то бренд такой с оверсайз одеждой, более такой мальчишеский стиль. То есть люди сейчас себя присоединяют к различным частям культуры человека с помощью внешнего вида. И, соответственно, вам нужно понять, вот в каком ключе вы будете работать. А к некоторым это приходит самостоятельно, да, очень быстро, некоторым сложнее. Да, то есть бренд одежды запускают разные категории людей, то есть это может быть человек, который дизайнер, как я, да, то есть я училась на дизайнера и работаю дизайнером, но при этом я запускаю свой бренд, да, я еще и как бы бизнесмен по совместительству. А есть люди, у которых есть бизнес-идея касаемо одежды, да, мы вот знаем, что нам не хватает там шерстяных носков яркого цвета какого-то, допустим. И человек такой: я на этом заработаю денег. Но такому человеку нужен дизайнер. Да? То есть надо понимать, что к бренду одежды можно подходить по-разному. С творческой точки зрения, когда вы хотите транслировать свою какую-то идею, или с коммерческой, да, когда вы в первую очередь закрываете какую-то проблему, да, вот ярких носков нет на рынке, вот мы будем это делать, мы заработаем деньги. Вот. Поэтому это такая основа. Если кто-то хочет работать в дизайне одежды и запускать стартап в моде, надо понимать, что вот либо это идея, ценности, концепт, либо это вот какая-то ниша очень узкая. И надо помнить, что в моде есть не только дизайн одежды. Да, в индустрии моды тем, кому она близка, и тем, кто хочет, да, это индустрия моды кажется такой очень привлекательной, гламурной индустрией, да, которая так вот прям ждет всех с распростертыми объятиями. Это, к сожалению, не всегда так. Но надо понимать, что индустрия моды очень обширна, и есть не только дизайн одежды как таковой, да, есть еще все медиа, которое окружает индустрию, есть все, назовем это такой метавселенной, да, где все приложения, все, что касается обслуживания всех тех дизайнов и брендов, да, то есть это может быть какое-то фэшн-приложение, да, может быть там какая-то виртуальная примерка, что-то такое, или может быть какой-то компьютерный стилист, который вам собирает со всех онлайн-магазинов подборку по вашему вкусу, да, то есть в моде есть бесконечное количество направлений, которые можно развивать в виде стартапов. Да? Все, что вам нужно, это исследовать. Исследовать это чаще всего приходится онлайн, да, собственно, читаете, много читаете, то есть новости в тех-индустрии, в модной индустрии, то есть это все есть, люди всем этим занимаются, это очень работающая, перспективная индустрия. Очень большое направление сейчас развивается в сфере sustainable fashion, то есть это устойчивая мода, это то, что связано с инновациями в вторичном использовании сырья, в каком-то апсайкле, да, в переиспользовании каких-то изделий и так далее. Это наиболее перспективная среда развития сейчас, особенно для стартапов. Люди в это инвестируют очень активно, потому что понятно, что проблема, она стоит уже очень насущная проблема, скажем так. Поэтому, опять же, да, повторюсь, что если интересна сфера моды, это может быть не обязательно дизайн, да, это может быть все что угодно, что касается самой инфраструктуры для моды. И здесь абсолютно бесконечное количество возможностей. Так. И, собственно, когда вы определились уже со своей идеей, тут может быть бесконечное количество развития вариантов. Да? Если вы свой бренд хотите одежды делать, то чаще всего вам потребуется какая-то начальная инвестиция. Без
хотя бы минимальные начальные инвестиции, очень сложно начать что-то шить, что-то производить, потому что мы с вами дело имеем с физическим объектом, да, хотя, кстати, сейчас вот для метавселенной Facebook очень уже набирают обороты все онлайн изделия, да, меня это очень привлекает с точки зрения, что нет работы с физическим продуктом. Физический продукт надо изготовить, его где-то надо хранить, его надо перемещать, а тут так это где-то на острове прекрасно посидел за компьютером, поработал, и там где-то в США кто-то платье купил для метавселенной у тебя. Это звучит очень привлекательно. И, очевидно, очень перспективное направление. Да? И, конечно, менее физически трудозатратно, как одежда. Да? Я, на самом деле, когда начала работать с производством одежды, я поняла, насколько это сложный процесс. Мне кажется, мы каждый день с утра одеваясь, мы не задумываемся о том, на самом деле, сколько человек потребовалось, чтобы ваши изделия изготовить и вам доставить и продать. Ну, то есть очень много людей прошло. Даже это просто какая-то маечка из H&M. Надо понимать, что это изделие от дизайнера до финального, до продавца, который вам отдал чек в руки и вашу покупку. Это может быть сотни людей, да, которые логисты, портные, раскройщики, человек, который материалы подбирал. Нельзя недооценивать любое изделие, которое есть у вас в шкафу. Надо понимать, что действительно плоды очень серьезного труда, хотя не всегда так с виду кажется. Поэтому создавайте качественный дизайн. Это должно быть видно сразу. Соответственно, я говорила про инвестиции, да, что начиная бренд одежды, все-таки нужна какая-то сумма. Кто-то начинает из 100 тысяч рублей, кто-то 200, кто-то сразу с миллионов. Да. Самое важное – это запустить процесс возобновляемости ваших финансовых ресурсов. То есть, допустим, вы подумали отшить первое какое-то количество одежды и потратили на это там 100 тысяч рублей. Очень важно постараться все это продать, вернуть назад себе эти деньги, чтобы заново, да, постоянно вот эти деньги использовать в круговороте вот этом финансовом, да, потому что зачастую приходится очень долго вкладывать финансы в этот процесс, особенно если дело касается люксовой одежды. Здесь прям надо понимать, что затраты могут быть велики. На первых этапах нет, но чем больше вы растете как фэшн-бренд, тем больше у вас, скажем так, давление от индустрии делать больше, лучше. Уже надо делать какие-то мероприятия, показы. Уже нужно платить пиар-агентству, чтобы там, семейство Кардашьян надело и так далее. То есть нужно понимать, что как бы чем больше вы растете как бренд, тем больше у вас каких-то таких нужд и потребностей, как у бренда. Вот. Поэтому я думаю, что бренд одежды – это для людей, которые действительно очень passionate, пытаюсь по-русски подобрать слово более ярко, которые очень вдохновлены модой и которые действительно болеют ей, да, потому что это может быть нелегко ни эмоционально, ни физически, ни финансово, и поэтому нужно понимать, что очень многое будет работать только на вашем энтузиазме. То есть, если, например, там мы запустили швейный цех, я как руководитель, да, то есть я слежу за всеми процессами, но у меня уходят моральные силы на общение с клиентами, конечно, но на бренд уходит очень много вот этого эго-состояния, когда вы, во-первых, раскрываете душу свою, да, вы показываете свои дизайны, вас будут критиковать. То есть если в промышленности критика, она всегда объективная. Вот брак есть, вот шов неровный.
хорошо, мы вам исправим, все будет ровно. А в дизайне одежды все достаточно субъективно, да, то есть мы понимаем, что это кому-то нравится, кому-то не нравится, да, ну понятно, что есть там белые футболки, которые сложно раскритиковать или что-то сделать, но надо понимать, что вы столкнетесь с критикой, что, мне кажется, особенно для молодых стартаперов, это очень тяжелое бывает испытание. Однако помните, что критика, особенно если она объективна, она очень важна. Старайтесь с людьми, со всеми, с которыми вы работаете, ну, может быть, не со всеми, но выборочно, люди, которым вы доверяете, с которыми вы работаете, старайтесь просить так называемый фидбэк, да, это комментарии по вашей работе. Часто клиенты или люди, с кем вы работаете, они не будут просто так вам что-то говорить или рассказывать, что не так. Этот фидбэк нужно запрашивать, да, то есть это поможет вам развиваться и посмотреть на то, что вы делаете со стороны. И чаще всего этот фидбэк бесценен. Еще есть в стартап-историях такое понятие, как ментор, да, или куратор. Оно у нас тоже в России не сильно развито, но распространяется потихоньку. Куратор или ментор – это тот человек, который придет и направит вас, и поможет вам, и сделает это на добровольных, безвозмездных основах. Да, этот человек, его нужно искать в индустрии, в которой вы будете работать, да, либо смежно, либо в той же, и этот человек, который захочет вам помочь. То есть этому человеку должна понравиться ваша идея, и тем самым он будет, во-первых, делать своеобразное волонтерство, да, вообще у специалистов, когда они достигают определенного уровня, им становится важно отдавать, да, в каком-то виде. Очень часто, как я это, да, сейчас делаю, я отдаю вам свои знания, то есть мне важно делиться и каким-то образом стараться помочь вот взрастить, да, вот это новое поколение людей, которое сквозь наши уже сделанные нами ошибки сможет вырасти чуть быстрее, быть чуть лучше и быть чуть более устойчивыми в развитии. Соответственно, таких людей много, и в какой-то момент вы можете попробовать начать поиск, найти человека, который будет вас курировать. Если это дизайнер одежды, да, допустим, вы запускаете свой бренд, и вы бы хотели, чтобы у вас был ментор, да, человек, который критично посмотрит на вашу работу, беспристрастно, да, и без взгляда как потребитель на это, взглядом профессионала, и скажет вам качественный, объективный комментарий, да, критику. Потому что мы можем сколько угодно ходить спрашивать наших друзей, родителей, вам нравится, нет, и так далее. Но мы никогда не услышим действительно объективных комментариев. Очень важно иметь человека, который будет беспристрастно смотреть на это. Да? Менторство, оно не для всех, потому что некоторых людей их это может сбивать или расстраивать и так далее, но это помогает очень быстро расти и действительно не терять время в поисках решения каких-то проблем. Решения чаще всего они как-то рядом, да. Бывают ситуации, когда сидишь за ужином с друзьями и просто внезапно вдруг рассказываешь, да, про какую-то свою проблему, которая тебе кажется, возможно, не имеет решения. И тут кто-то просто рядом, да, конечно, у меня есть, я тебе одолжу эту книжку там, или еще что-то, или это есть решение проблемы. То есть когда вы свои проблемы, которыми вы сталкиваетесь в процессе бизнеса, когда вы их озвучиваете во Вселенную, да, или там своему куратору, ментору, или даже просто группе единомышленников, какой-то чат в Телеграме и так далее, вот тогда вам приходят ответы и решения. То есть не храните это все в голове, старайтесь вокализировать и рассказывать и так далее. И ментор в этом как раз помогает. Найти ментора будет непросто, я думаю, потому что, опять же, в России еще пока нет
нет, не сложилась вот эта культура до сих пор, вот, но надо пробовать, то есть это может быть человек из индустрии, какой-то из профессионалов, которому нужно просто написать супер вежливое, ненавязчивое сообщение, сказать, что вот у меня такая есть идея, я считаю, что эта идея достойна быть, достойно иметь место быть, и мне очень нужна помощь человека, даже не помощь, а именно критика, да, мне нужно, чтобы человек посмотрел и покритиковал, чтобы я мог стать лучше, да, понятное дело, что мы не можем случайных людей, вероятно, просить о помощи, но если вы попросите человека, 5 минут посмотреть и так далее, возможно, это будет иметь позитивный исход, вот, поэтому менторы, да. Наверное, если немного округлить, да, все, что я сегодня рассказывала, и подвести выводы, итоги, то, во-первых, да, еще раз повторюсь, о чем вначале сказала, мыслите шире, да, не переживайте, что вы находитесь в региональном городе, это не значит, что вы не можете быть на показах в Париже где-то или продаваться в самых классных магазинах Москвы или работать с классными ребятами. Все зависит от вас, и локация — это действительно в 2022 году, несмотря на некоторые сложности перемещения по миру, локация сейчас действительно не самая важная. Да, и вы можете взять максимум, что вы можете взять от родного города. И помните, что рост любого бизнеса и проекта должен происходить органично, да, то есть по мере нужды на расширение, по мере увеличения объемов. Это все должно быть идти плавно и, гармонично. Вот. Помните о том, что надо запрашивать фидбэк, да, просите помощи, просите комментариев для вашей работы и старайтесь стажироваться. Да, наверное, все-таки важный совет на сегодня, особенно для молодых ребят, как вы, старайтесь как можно больше пройти практику стажировок, не стесняйтесь, пишите компаниям, пишите людям. Мы в своей мастерской постоянно принимаем стажеров. Это не всегда просто, потому что мы тратим время на обучение и так далее. Но это очень важно. И это очень важно для вас, потому что чем быстрее вы поймете, что вы умеете, что вам нравится, тем быстрее вы займетесь тем самым. Что всем и желаю. Желаю, чтобы делалось все от души. Естественно, в любой, даже самой любимой работе будут задачи, которые вас будут повергать в уныние абсолютно, но это жизнь. Вот. Но старайтесь выбрать то, что по душе, и верьте в себя. Ольга, спасибо. Вот да, у ребят спасибо. Перспективный вопрос. Как выйти на международный рынок? Если мы рассматриваем бренд одежды, то есть несколько путей развития. И есть эти пути такие более официальные, и есть менее официальные. Да? Официальный путь развития бренда на международный рынок идет через шоурум. Шоурум, у нас немножко сбито в России понятие шоурума. В России шоурум — это маленький магазинчик. Но на самом деле в индустрии моды шоурум — это место, где профессионалы моды встречаются и делают закупки для магазинов новых коллекций. Да, то есть во время недели моды, будь то Париж, Нью-Йорк или Лондон, проходят так называемые шоурумы, в которых можно участвовать, и, собственно, тем самым вы можете продать свои коллекции в любые города мира. Это участие стоит денег, это участие платное, то есть, соответственно, выйти на международный рынок нужны инвестиции. Это такой самый безопасный, такой стандартный путь. Просто нужны деньги на то, чтобы оплатить этот шоурум. И, соответственно, такой же путь — это пресс-агентство, да, то есть пиар-агентство,
допустим, у вас бренд одежды, и вы заключаете контракт с пиар-агентством где-то в Лондоне, и они вас представляют как бренд всей прессе мира. То есть они за вас напишут во все редакции Vogue, Базар и так далее. Они напишут Риане, Кардашьян и всем остальным и постараются, чтобы все вашу одежду взяли себе на съемки, чтобы все стилисты всех знаменитостей, чтобы все стилисты одели всех знаменитостей мира. Да, то есть это такой тоже путь, собственно, проплаченный, скажем так. То есть вы можете за это заплатить, и, опять же, никто не гарантирует каких-то суперрезультатов, это надо, понятно, самим еще работать над всем этим тоже, но это два из путей, да, то есть это шоурумы и пресс-агентство. Ну, есть еще путь пробивного инди-дизайнера. Это когда вы сами выполняете все эти функции, собственно. Да, то есть вам никто не запрещает взять и написать стилисту Ким Кардашьян, условно, да, но я уж так беру как самую известную персону, и сказать, вот, смотрите, у меня здесь классно есть одежда, платье из кристаллов Сваровски, не знаю, там что, давайте я подарю. Они, ну, то есть вы удивитесь, но очень много селебрити, очень много модных журналов сейчас на постоянной основе работают с неизвестными дизайнерами. И все в поисках свежей крови, фрешблад так называемый, все в поисках чего-то нового. И очень много из России дизайнеров сотрудничает со всеми известными журналами, марками. Просто есть путь, когда вы платите за все это профессионалам, а есть путь, когда вы сами пишете 500 e-mailов, из которых вам на 10 штук ответят. И таков путь. Соответственно, вы можете делать сами эту работу. Понятно, что когда вы платите профессионалам, у них есть свои контакты, и прогресс происходит сильно быстрее. А когда вы делаете все сами, по себе знаем, да, сколько спама приходит, имейлы и так далее. Но это все можно, это все ничего вам не стоит, только вашего времени и умения найти чей-то контакт на просторах интернета. Вот такой путь на международный рынок, ну, то есть, соответственно, путь каков, да, либо вас начинают закупать магазины международные, либо вот кто-то из знаменитостей или где-то в журнале появляется ваша одежда, она вызывает интерес у международной публики, и дальше оно как снежный ком на самом деле уже начинает налипать друг на друга и становиться больше, больше и больше. Вот. Поэтому выйти можно всем из любого городка России. Такая возможность есть. Просто исследуйте, изучайте пути, вот, которые я назвала. Спасибо большое за такой дельный совет. Да, пожалуйста. Всегда пожалуйста. Да, я напомню, дорогие друзья, что сегодня спикером на нашем вебинаре выступала Ольга Костерина, основатель экспериментального швейного цеха Ольга Костерина Студио. Спасибо, Ольга, за полезную информацию. Спасибо, очень было приятно. Надеюсь, что будет полезно и вдохновляюще. Это самое главное. Я хотела вдохновить всех на то, чтобы что-то классное делать. Да, я думаю, это получилось. Спасибо. Спасибо большое. Будем рады увидеться в других форматах взаимодействия. Взаимно. Спасибо. Буду ждать. Да, хорошего дня. До свидания. До свидания.